Вас приветствует Алена Ариес. Узнайте, что же нетерпеливо стучится в вашу дверь. А вы, возможно, не видите счастье. Счастье, радость, удовольствие, богатство, улучшение в личной жизни, в работе, карьере, бизнесе, финансах. Нетерпеливо стучится в вашу дверь, а вы то ли не замечаете, то ли не видите. Ну, давайте смотреть подробнее, что это для вас. Какая-то женщина к вам с помощью, женщина русая, от светлого до темного, голубые или зеленые глаза, такая улыбчивая, приветливая, гостеприимная. Вот она к вам с каким-то предложением, может быть, вы не воспринимаете ее предложение или помощь ее не хотите принимать, она вам говорит или предлагает вам перемены. Вот. А здесь действительно надо что-то менять в вашей жизни, потому что вот счастье стучится к вам в дверь, но никак что-то достучаться не может. Вот. Да, перемены, и вот принц Жезлов говорит тоже о переменах. У кого-то, может быть, перемены будут заключаться, может быть, эта женщина вам предлагает знакомство или говорит, там, переезжай там, к своему мужчине, да. Ну, то есть, прислушайтесь. Самое главное, поймите, что это за женщина в вашей жизни. И тогда будет понятно, то, что она предлагает, это приведет вас реально к счастью. Может быть, она предлагает вам куда-то сходить, а вы пойдете с ней там куда-то прогуляться, или, я не знаю, там в библиотеку, в кино, куда еще там можно пойти, в клуб. И познакомитесь там с мужчиной, который действительно изменит вашу жизнь к лучшему. Да, самое главное решиться, потому что женщина вам предлагает, а вы никак решиться на эти перемены не можете. Вот. А перемены счастливые, то есть действительно уже назрел у вас период перемен, и перемены сейчас просто в вашей жизни необходимы, перемены и новые начинания, да, то есть здесь вот по пятерочке поиск чего-то нового и начало этого самого нового, то есть новое, это может быть новая работа, новые отношения. Это то, что вас реально приведет к счастью, к вашему счастью, к вашей счастливой, радостной жизни. Для записи на личную консультацию пишите на Viber, WhatsApp, Telegram по этому номеру и регистрируйтесь на курс обучения искусству предсказаний. Всего лишь 4 занятия, 500 рублей.